Привет, друзья! С вами я, Юрченко Виктория, и моя рубрика «Кухня декоратора». В прошлом видео я вам рассказывала и показывала, в принципе, как я делала вот этот вот чудо-камин, вот фальш-камин. И сегодня, в принципе, я показывать не буду, но просто расскажу, что тут у меня были, то есть криво вырезано, и были некоторые дырочки, нюансы. Вот. И сейчас я использую шпаклевку по дереву. Вот такая вот. Она недорогая, рублей 45, наверное. В принципе, можно шпаклевку использовать любого цвета. Вот, это не принципиально. У меня их тут несколько цветов. Мне самое главное, то есть замазать все дырочки, выровнять саму стену шпаклевкой. После того, как это все высохнет, я наждачной бумагой все выровню, чтобы стенка была ровненькая, гладенькая, и уже можно было бы наносить красочку. Но смотрите, вот здесь у меня получилось так, что фанера ушла вглубь, и мне пришлось, то есть, нарастить большое количество шпаклевки, но и то есть ее не хватило. Я еще буду, то есть, наращивать на уровне вот этой вот стены шпаклевку, также и с этой стороны. Вот, потому что как бы вот это вот вот эта фанерка у меня ушла немного вглубь. Вот. Я шпаклюю все, то есть буду замазывать все эти саморезики, чтобы, то есть, они не выпирали, и выравнивать общую структуру, общую стену, чтобы она была ровненькая и отлично наносилась красочка. Также, то есть, надо будет замазать все вот эти вот стыки, уголки и выровнять нам. Вот мой помощник пришел ко мне. Да, давай. Вот, весь измазался в шпаклевке по дереву. Вот он весь грязнющий. Ну вот, дорогие друзья, я зашпаклевала весь камин практически. То есть использовала всю шпаклевку, какая у меня была по дереву. Вот здесь нанесла толстый слой. Сейчас я постараюсь вам показать. То есть здесь я нанесла толстый слой для того, чтобы сравнять вот этот вот перепад. И сейчас вот у меня, в принципе, вот здесь вот уже подсох. Хотя нет, оно еще не совсем подсохло, потому что здесь тоже толстый слой. Вот. И как бы мне еще предстоит нанести вот сюда вот еще чуть потолще слой шпаклевки, чтобы выровнять вот эту вот стеночку. Вот так вот. Ну, сейчас там, где уже высохло, я уже могу, в принципе, затереть наждачечкой и выровнять, зашкурить. Ну вот мы, в принципе, наждачной бумагой сгладили нашу поверхность. Вот она уже такая гладенькая. Конечно, вот тут еще внизу осталось все же занаждачить. Вот. И вот одну ногу камина тоже мы уже занаждачили. Здесь еще вообще не высохло. Я нечаянно тут подпортила. Теперь будем ждать, пока высохнет, чтобы нанести еще один слой. Вот. Очень тяжело шлифовать. Шлифовальная машинка у нас в деревне, к сожалению, осталась. Но что делать?
будем дальше работать. Пока мое чудо спит, будем работать. Ну все, каминчик я зашпаклевала и наждачкой прошлась, то есть по ней пришлось очень много поработать, но хочу сказать, что у камина получилось такое фактурное. Сашунь, давай слази, хорошо, видите, такая, то есть когда мы нанесем красочку, я думаю, что будет такой эффект состаренного дерева. Вот. Ну все, дорогие мои, смотрите дальнейшие наши видео, как мы будем декорировать наш каминчик. Думаю, вам будет это интересно. Всем пока!